Время 7 утра. Выехал я со стоянки за Воронежем и еду в сторону Краснодара. Доехал я, короче, до Ростова, проехал. Господи, как много. 490 километров проехал со скоростью 80 километров в час. И расход получился 27 литров. Ехать было максимально некомфортно. Постоянно в кого-то упираешься, постоянно кого-то надо обгонять. Короче, такая себе дорога. За 500 километров устал, как будто 1500 проехал. Ну так. Еще и расход 27 литров. Такие дела. Доброе утро, друзья, товарищи. Сегодня у нас суббота, утро. Время 7 утра, 6:59. Я в Краснодаре. Собственно, я тут, можно сказать, и не был. Я приехал сюда ночью на выгрузку 2:30. Поспал, проснулся, меня постучали, сказали: все, ты загружен. Я забрал документы, уже повесили пломбу, проложил маршрут. И маршрут мой пролегает на полуостров Крым. Поеду я в Симферополь, потом в Севастополь. Такие дела. Мне прям везет в этой компании. В первом месяце, я когда работал на Аксоре, я ездил на море на Азовское в Таганрог. А сейчас я еду на Черное. Ни разу в жизни не был на морях, и тут вот бах, работа так подсобила мне. Ехать мне сегодня 460 километров. Вообще, по-хорошему, если все будет без пробок, то в обед часа в 3, ну, после обеда часа в 4 я уже буду на месте. А выгрузка у меня будет завтра в 8 утра. Так что я смогу погулять по Симферополю сегодня. Может быть, по магазинам походить. Вот так. Так что в путь-дорогу. Смотрим обязательно в зеркала. Смотрим в северическое зеркало. Вдруг кто-то у нас спит перед машиной. Котик, собачка или кто-нибудь зазевался, там разглядывает актора спереди, а ты его не видишь. Так что да, трогаться всегда надо максимально аккуратно. Все, покидаем великий теплый город Краснодар. Ребята только на работу идут, а мы уже едем. Легковушечка. Ага, ему тоже сюда. Узкий здесь у нас заезд на территорию. Я здесь был когда-то, еще когда работал в GLT. Я поэтому знал в этот раз, как сюда правильно заезжать. Так, пропускаем легковушечку и газуем. Прямо дорога на Ростов, но нам туда не надо, нам нужно на разворот. Так что через километр мы развернемся и почешем в сторону Крыма. Я там уже был как-то, тоже ездил, когда еще работал на КамАЗе в ГЛТ, в GLT. Не знаю, как правильно, у Горбунова, короче. И там были проблемы со связью, с мобильной, насколько я помню. Поэтому я заранее скачал карты в навигатор, в Яндекс.Навигатор. У меня есть рабочая сим-карта. Механик сказал, что вроде как там все хорошо с МТС, поэтому, ну, какой-то минимальный интернет я буду брать оттуда, чтобы как-то передвигаться по городу. Но, естественно, не будет у меня ни фильмов, ни видеозвонков, ничего. Так что 2 дня я буду на море, но в изоляции от интернета. Вчера я вообще приезжал в Краснодар, подъезжал где-то часов 7:30, наверное, к 8 я мог быть уже в Краснодаре, но вчера была пятница, а Краснодар — это город великих пробок, наверное, 3-й город там после Москвы и Питера по этому делу, поэтому в пятницу вечером езжать в Краснодар, все было в пробках, 8 баллов, были везде ДТП, и я решил, зачем я буду час толкаться по пробкам.
Если я могу заехать на АТП, ну что, собственно, я и сделал. Я заехал на нашу базу, так сказать, сходил в душ, поспал до 2 часов ночи спокойно, и в 2 часа за 15 минут доехал уже до места выгрузки. Пошел, отдал документы, меня сразу поставили на ворота, и я лег дальше спать. И вот меня разбудили 6:30. Так, глядим в левое зеркало, кто-то едет, но вроде бы довольно далеко пазик. И я думаю, он позволит нам перестроиться в наши левые ряды. Тем более ему нас есть, отлично. Все, можно сказать, выехали уже из Краснодара. По расходу. Что хочу рассказать по расходу. Я вчера до Ростова ехал 80. Расход был, я там снимал, я не помню, 27 или 28 даже литров. Это очень много при моем тоннаже. Я ехал, у меня было 12 тонн с копейками, 12,5. И такой дикий расход. Я не знаю, у нас вообще норма есть по расходу. За пережоги, естественно, вычитают в компании. Норма, по-моему, то ли 30, то ли 31 литр, я точно не помню. И я ехал по М4, то есть ехал бы я по какой-то другой трассе, где вот в каждом направлении одна полоса, мне бы приходилось постоянно кого-то обгонять, я не знаю, я бы, наверное, в 30-ку еле-еле как уложился. А все дело в чем? Дело в том, что когда ты едешь 80, во-первых, ремонт, и на ремонтах ты постоянно тормозишь, потом разгоняешься, потом тормозишь, потом разгоняешься. То есть нет вот этой идеальной плавности хода, как при 70. Плюс ты постоянно в кого-то упираешься, тебе постоянно надо кого-то обгонять. А у тебя не получается обгонять на 80 спокойно, потому что все время идет поток. Нужно постоянно жать на газ. Хотя бы те 85, которые у меня зашиты, на которые машина зашита, хотя бы 85 нужно постоянно набирать. И это всегда, это проходит постоянно. И нет там и 3 минут, чтобы ты просто ехал спокойно на круиз-контроле и не трогал педали. Поэтому, блин, даже при 80 получается довольно суетная такая езда. Поэтому после Ростова я опять сбросил все датчики. В смысле, ну да, можно и так сказать. И сейчас покажу, что у меня получилось. После сброса за 280 километров, которые я доехал уже до Краснодара, то есть это с учетом утренним, с учетом того, что у меня сейчас 31 литр, потому что я только тронулся, у меня вышел расход 21,6. Я опять ехал 70, потому что, блин, ну, во-первых, конский расход, во-вторых, очень сложно даже, наверное, ехать, когда ты постоянно в условиях каких-то, когда тебе надо оттормаживаться, потом разгоняться, кого-то обгонять. Когда я еду 70, я как тот медоед, который доволен жизнью. Я еду 70, меня обгоняют, я ни в кого не упираюсь, за редким исключением это бывают какие-то там местные автобусы маленькие, которые едут 60. А так даже товарищи зерновозы, которые возят там на своих КАМАЗах по 40 тонн, даже они меня обгоняют, и я в них на подъемах потом не упираюсь. Поэтому я для себя, скорее всего, уже закрыл вопрос по выбору скоростного режима. Я буду ездить 70, так же, как ездил на Аксоре. Но там я ездил, потому что машина маломощная, там 360 лошадей, и на нем обгонять вообще было нереально. Поэтому у меня была нужда. То есть, если я на трассе в кого-то упирался, то все, там не было вариантов обогнать. То здесь этот выбор уже будет скорее осознанный, потому что, ну, зачем мне расход, если я могу делать экономию? И зачем мне постоянно нервничать, кого-то обгонять? Блин, только выключил камеру, проехал, не знаю, километров 5. На выезде из Краснодара меня остановили товарищи, сотрудники госавтоинспекции, ДПС. Ну, как бы ничего криминального, я еще удивился так, блин, еду спокойно, 70, никого не трогаю, он мне машет. Я еще так на него посмотрел в окно, когда остановил. Меня? Он говорит, ага. Я говорю, меня точно? Он такой, ага, говорит, палочкой мне показывает.
Думаю, ну ладно, раз меня останавливаюсь. Он подошел, спросил, естественно, документы, залез прямо сюда в кабину, я дверь ему открыл, он залез, прям ко мне поднялся. И давай смотреть по кабине, что у меня тут находится. Может быть, бутылки искал, может, что. Что-то, говорит, у тебя вещей мало, ты откуда сам? Я говорю, ну, из Волгограда. А что, говорит, вещей так мало? Я говорю, а сколько должно быть? Ну, обычно, говорит, у водителей тут навалено. Я говорю, ну, вон сумка внизу, под спальником, говорю, вверху все на полках раскидано. Все, зачем мне много вещей? Посмотрел документы, взял водительское, начал в него так сильно всматриваться, хотя на водительском я тоже с бородой, то есть там прям вообще я просто очки снимаю и прям одно лицо, что здесь красавец, что на водительском. Но он так долго в него всматривался, делал вид, что, ну, видимо, я не знаю, это, видимо, они же психологи. Скорее всего, была, нужда выявить, не употреблял ли я. Он потом в итоге так и спросил, когда уже посмотрел документы, не употребляете? Я говорю, да нет, говорю, он говорит, вчера не выпивали? Я говорю, да нет, говорю, я вообще не употребляю. Он говорит, давно? Я говорю, да, ну, немножко бреханул, я, конечно, иногда выпиваю, но это бывает крайне редко и точно не на работе, поэтому я даже день рождения, когда отмечал день рождения, чай пил в кафе. Много ел, люблю кушать, но не пил. Вот так. Ну и все, и что получается? Документы он мне не проверял, как бы на груз. То есть действительно, видимо, водители-дальнобойщики, ну, сами приучают к тому, что нас надо проверять на факты употребления алкоголя или там еще какой-то фигни. Потому что, ну, меня редко останавливают, очень редко, и вот почти каждый раз, когда останавливают, пытаются что-то вынюхать. То есть никто не говорит мне, что я там что-то нарушил, там, давайте то, все. Нет, постоянно идет именно какое-то психологическое такое давление, чтобы посмотреть, видимо, буду я нервничать, нет, там, закрывать глаза, отворачиваться, не знаю, как они работают, но вот так. Обидно, что к нам так предвзято относятся, но с другой стороны, видимо, есть причины. Так что да, коллеги и не коллеги, не пейте за рулем. Добром это не заканчивается никогда. Раз повезет, два повезет, а третий не повезет. Так что не надо рисковать. Жизнь у нас одна. Все, еду дальше, надеюсь. Ну, скорее всего, где-то на посту в Крыму, я так подозреваю, с моей удачей, меня опять хлопнет на рентген. Ну, зацените, какой знак интересный. Контролирует встречную полосу дронами. Представляете? Да, Краснодарский край. Дронами он же контролирует наше движение. Ну и вот опять же, к слову о средней скорости. Неважно, сколько я хочу ехать сейчас. 70 я хочу ехать или 80. Я все равно буду ехать за зерновозом 60. В лучшем случае 60. А до этого вообще ехали за трактором 20. Километров 5, наверное. Так что да, на дорогах общего пользования, мне кажется, наши амбиции не играют никакой роли. Все дело случая. Как пойдут светофоры, будут ли ремонты на дороге, сколько зерновозов перед тобой решит выехать. Вот от этого зависит скорее твоя средняя скорость, а не от того, сколько ты хочешь ехать. Поеду я через Темрюк. По пути заеду на заправку, потому что посмотрел в карту. Ну, у нас есть регламентированные заправки в компании. Посмотрел, в Крыму нет ни одной заправки. Нельзя, короче, в Крыму заправляться. И мне вроде как есть еще запас хода на 1500 километров, но зачем рисковать? Вдруг меня там будут гонять по острову туда-сюда между Севастополем и Симферополем, не знаю. Поэтому я еще раз заправлюсь перед въездом на остров. И уже с полным баком спокойно поеду и буду там колесить. Обалдеть, а? Кто это такие? Что это за психованные птицы? Какие-то мелкие. Вот они прям хотят проехаться у меня, наверное, на лобовом стекле. Просто жесть какая-то. Прикольно. Ну да, прошло полчаса, а я все еду за этим зерновозом. Обгонять вообще не вариант, везде сплошные, а где не сплошные, там встречный поток.
Ну и вообще мне уже через 5 километров на заправке выходить. Слышите? Берегите себя, носите маски. Че это у нас тут? То ли весовой контроль, то ли еще какой-то контроль. Выборочный контроль и досмотр транспортных средств. Вот что это такое. О, что, сюда? Да, меня опять загоняют на рентген. Добрый день! Хвост, пожалуйста, станьте к нему. Вот он сейчас будет заезжать и там пододвинет. Я понял, хорошо. Прямо очередь тут на рентген. Поназагоняли, смотри, сколько машин. А, да блин. Сейчас минут 20 жизни оставлю здесь. Выпустили меня с рентгена, короче, сказали, технику не надо забирать. Проверили документы. Документы на машину, водительское удостоверение. 5 минут, даже, наверное, меньше все это было. Что-то я прям подустал. Жарко очень на улице, ехал с открытыми окнами всю дорогу. 25 градусов, как-никак. Фух, тяжело как. Осталось тут совсем чуть-чуть, сколько? 2,5 километра. Дороги, конечно, такие себе в Симферополе, но зато нет нигде ограничений по высоте вообще. Ни мостов, ни эстакад, ничего нет. Просто едешь, и можно было, наверное, через центр города поехать. Мне так кажется. Но я, естественно, проложил маршрут по объездной. Сейчас вот заехал с другого конца. Через пару километров буду на месте. Ну, дороги, конечно, ужас. Ой-ой-ой. Что-то такая разметка непонятно, то ли прерывистая, то ли сейчас будет сужаться дорога. Промзона, нам получается второй съезд. Промзона это как раз для нас. Там у ребят красный пока горит. Вот. О, деловые линии, даже есть указатель там. Круто, круто.
так вот просто парковаться на фуре. Ничего сложного. Все. Все, сегодня 25 число, день автомобилиста. Я в Севастополе, меня выгрузили. Машина осталась на охраняемой стоянке. Все хорошо. Загрузка будет завтра, сказали ребята, после обеда, в лучшем случае. Так что иду праздновать в Севастополь, Парк Победы. Мне посоветовали ребята, опять же, здесь на выгрузке. Говорю, куда сходить так у вас можно? Парк Победы, там, говорит, все. И пляж даже есть. Так что пойду. Вода вроде 21 градус. Пойду потрогаю море. Камни, камни, камни. Море вообще дико соленое. Очень соленое. Фу, прям соленое. Как минералка, блин. И очень тепло. Вот это кайф.